Вот и наконец-то состоится наша экскурсия в город-герой Керчь. Мы посетим главную достопримечательность города, это Митридат. Также посетим Савский курган. Золотая маска Риску Парида I были найдены в курганах на мысе Акбурун. Сейчас этих курганов нет. На месте езды знаменитая крепость Керчь. Просто перед ее масштабным строительством их убрали, разобрали за ненадобностью. После того, как открыли этот золотоносный скифский курган, началась золотая лихорадка. Копали все, были перекопаны все курганы на территории Керченского полуострова, их около 2000. Каждый уважающий себя землевладелец считал своим долгом перекопать свой земляной участок. На рынках Керчи расплачивались скифским золотом, ну а наши женщины носили скифские украшения. Из погребальных плит выстраивали дома и выкладывали полы. И Антон Бальназарович Чашек, вот его портрет. Это директор Керченского музея древности. Больше его портретов нет. Решают копать этот курган, называют его царским. Первую часть, там в начале, когда Ашик раскопал земляную насыпь, стояли огромные плиты на свинцовых скобах. Эти плиты убирают, открывается огромный коридор дромос, в переводе с греческого «дорога-путь». Длина его 37 метров. Это самый большой из греческих курганов. В основном греки свои курганы строили очень даже однотипно. Небольшая погребальная камера, и коридор достигал всего 2 метров. Этот же 37. Но до потолка он был полностью засыпан кладкой, земляной каменной насыпью, которой засыпался каменное сооружение изначально при захоронении. И эта кладка просыпалась через пролом, который сделали грабители, ведь эту гробницу разграбили еще в глубочайшей древности. Углы квадрата перекрываются плитами пандативами, что с греческого переводится как паруса, образуя собой уже многоугольник. На 10-м ряду кладки многоугольник плавно переходит в круг. 12 кругов, каждый из которых уменьшается в диаметре и у основания, имеет люк, который сверху перекрывался широкой массивной плитой. Именно на эту плиту, по версии Кауфмана, становится Ашик. С группы археологов они ее сдвигают. Он первый спускается вниз. В их работах он писал, что его ноги путались в веревочной лестнице в ожидании огромных сокровищ. Но когда он становится на этот каменный пол, освещает это небольшое пространство факелом, он понимает, что курган абсолютно пуст. Разочарование Ашика, конечно же, не было предела, он впадает в 11-летнюю депрессию. Когда он сюда спустился, он был в ярости. Громил кулаками по стенам и решил, что необходимо поднять пол, поэтому сейчас он здесь неровный. Его поднимали в надежде найти подземные каменные комнаты, лабиринты, ходы сокровищ. Нет, опять неудача, курган находится просто на скале. Но и после этого Ашик не успокоился, он осмотрелся, увидел на стенах очень много крестов. На северной стене глубокий крест, через один ряд крест как стрелочка, на восточной, на западной. Будете выходить, посмотрите на стены коридора, там тоже очень много крестов. И Ашик предположил, что в 1 веке нашей эры здесь находились ранние христиане. Тысячелетиями передавалось, что этот курган был пуст. Храмов в городе не было. Они находят пролом, который я вам показывала, спускаются через него. Почему я так уверенно об этом говорю? От этих серых коней идет ряд знаков, меток, которые они оставляли, чтобы обратно вернуться. Вычищают это небольшое пространство и устраивают здесь храм, молебню. И сейчас паломники к нам постоянно приезжают и считают наш курган намоленным местом. Но архитектура православного храма схожа с архитектурой этой камеры. Квадрат, многоугольник и круг, переходящий в купол. И посмотрите, внизу камни желтого цвета, по куполу они серые. И некоторые предполагали, что это именно от свечей христиан, которые молились и находились здесь.
Но если вернуться обратно в древность, какие же обряды захоронения были на Боспоре? Когда умирал боспорский царь, его обрежали в траурные наряды, клали или в ложу, или в саркофаг. Саркофаг ставили в катафалк и везли с горы Митридат с Пантикопеей сюда. Всю эту траурную процессию сопровождали плакальщицы, они оплакивали усопшего. Поэтому музыканты, родственники и, конечно же, подданные. Когда приезжали сюда, заносили, ставили по центру саркофаг. Вокруг раскладывали еду, питье, украшения, посуду, любые предметы, которые, по мнению греков, были необходимы царю в загробном мире. После этого выходили, уже из-за кургана проводили поминальную тризну, ели, пили, говорили хорошие слова об усопшем, проводили спортивное состязание. После окончания всю посуду, которую использовали, разбивали и раскладывали вокруг кургана, не унося домой. Еще посмотрите на вот эти выемки, видите, они глубокие. Это следы от весов, то есть чтобы поднять это каменное, монументальное сооружение, аналогов которому вы не увидите нигде в мире, оно единственное и неповторимо. В IV веке до нашей эры использовали леса. И такие сооружения выстраивали еще при жизни. Когда вы будете выходить... Также посетим Аджимаджанские каменоломни.